Сегодня состоится международный турнир по боксу в честь столетия ингушской государственности. Это международная матчевая встреча между командами сборной Ингушетии и сборной мира. Она пройдет во Дворце спорта «Магаз» имени Берда Ивлоева при поддержке правительства Республики Ингушетия. Капитаном сборной Ингушетии станет прославленный российский боксер, бывший абсолютный чемпион Константин Дзю. Сборную мира возглавит американский и российский боксер Кевин Джонсон. Сборную Ингушетии представят такие боксеры, как Курейш Сагов, Исмаил Илиев, Сергей Сергеев, Ибрагим Таркоев. Медийным боем станет бой между Максом Топором Щербаковым и руководителем Федерации бокса Ингушетии Ломали Газгиреевым. В Ингушетии начато строительство новой автоматизированной блочно-модульной котельной для теплоснабжения Республиканского клинического перинатального центра. Новая котельная будет оснащена современным оборудованием с высокими эксплуатационными характеристиками, которое наладит в медучреждении надежное и бесперебойное теплоснабжение, позволит регулировать необходимый температурный режим в помещениях. На участке уже завершена разработка котлована, на сегодняшний день ведется подготовка к заливке сваи. Закон об индексации пенсий работающих пенсионеров принят. Страховые пенсии работающих пенсионеров с 2025 года будут ежегодно индексироваться. Решение коснется почти 8 миллионов человек, сообщил председатель Госдумы Вячеслав Володин. Это позволит вернуть в экономику опытные кадры, в том числе врачей и учителей. Завтра в Назране пройдет федеральный этап Всероссийской ярмарки трудоустройства «Работа России. Время возможностей». Это более 500 вакансий от 25 ведущих работодателей республики. Отличный шанс найти работу или стажировку, лично пообщаться с представителями компании, получить актуальную информацию о рынке труда, прокачать навыки самопрезентации и пройти мастер-классы по составлению резюме и прохождению собеседований, узнать о программах государственной поддержки в сфере занятости. Ярмарка пройдет с 10 до 16 часов в Центре опережающей профессиональной подготовки по адресу город Назрань, улица Победы, 58. Продолжается прием заявок на участие в финале ежегодного 9-го Всероссийского конкурса научно-исследовательских работ студентов и аспирантов. Для участия необходимо заявить индивидуальные научно-исследовательские работы по одному из 10 научных направлений конкурса. Финалисты конкурса, студенты и аспиранты презентуют свои работы международному научному сообществу, а также получат уникальную возможность общения с учеными, лидерами мировых позиций в различных областях наук. Началась регистрация на Всероссийский форум молодых государственных и муниципальных служащих «Госстарт» платформы «Росмолодежь. События». С 6 по 8 ноября текущего года в Нижегородской области свыше 300 молодых управленцев обсудят перспективы молодежи на государственной службе. Участников форума ожидают лекции и мастер-классы от руководителей федеральных и региональных органов исполнительной власти, экспертов в области развития кадрового потенциала и профессиональной культуры. Участниками форума могут стать студенты направления государственного и муниципального управления. Для этого необходимо зарегистрироваться на платформе «Росмолодежь. События» до 6 сентября и выполнить отборочное задание. Сегодня отмечается Всемирный день рыболовства. Праздник установлен решением Международной конференции по регулированию и развитию рыболовства, состоявшейся в июле 1984 года в Риме. Рыбалка – одно из самых массовых увлечений человечества. Кто хоть раз побывал на водоеме с удочкой и поймал первую в своей жизни рыбу, тот этого не забудет никогда. В этот день во многих странах проводятся состязания по рыбной ловле, различные обучающие семинары. К примеру, в нашей республике не раз проводился День большой рыбалки, где принимают участие любители удочек со всего СКФО. Мероприятия собирают как рыбаков с большим стажем, так и начинающих любителей. Напомним, что в России День рыбака отмечается во второе воскресенье июля. Адам Баркинхоев стал победителем всероссийских соревнований по армрестлингу во Владикавказе. В жарких и бескомпромиссных поединках турнира принимали участие 310 спортсменов из 26 регионов Российской Федерации. Представитель Республики Ингушетия Адам Баркинхоев стал абсолютным чемпионом этого турнира среди профессионалов. Россияне должны иметь возможность отозвать согласие на обработку персональных данных в один клик. Система управления согласиями, созданная Минцифры на базе портала Госуслуги, может включить в себя механизм отказа от обработки персональных данных, поскольку это потребует доработки нормативов. Уже в сентябре может быть рассмотрен профильный законопроект. Компаниям для того, чтобы обеспечить возможность отзыва персональных данных, придется найти ресурсы и перестроить процессы. Ранее в Роскомнадзоре сообщили, что более 500 миллионов записей о россиянах попали в сеть в этом году. В России хотят установить льготы и отличительные нагрудные знаки для помогающих убирать мусор в лесном массиве. С такой инициативой выступил глава Ассоциации природопользователей Роман Корниец.
Уже направлено соответствующее письмо министру природных ресурсов и экологии Александру Козлову. В обращении эксперт обратил внимание, что рядом с большими городами часто возникают мелкие свалки или заброшенные места для отдыха на природе. Активисты и волонтеры готовы помогать в решении этой проблемы. Для таких людей следует предусмотреть систему поощрения.